Один день из жизни профессионального торцовщика. Стоп, что? Профессиональный торцовщик? Да, вы не ослышались, профессиональный торцовщик. И это не про меня. Я же вам покажу нарезку из видео и алюминиевого профиля для натяжных потолков. Пилил целый день, кстати, устал. В принципе, до конца распила осталось совсем чуть-чуть. В этом деле я уже чувствую себя более-менее мастером. Вы только что увидели мою очередную попытку убедить себя в том, что стал профессиональным мастером за пару часов. А следующая локация — гараж. Я взял с собой рулетку и маркер. Беру большие картонные вафельки и пилю на маленькие рожки по 1,30 м. Работая весь вечер, меня мучил только один вопрос. Как, имея это, можно было не сделать... Все нормально. Итак, этот рабочий день подходит к концу. Сделал я ни много ни мало, и немного, и немало. Но зато теперь вы знаете, как выглядит